Дам парикраму, мы пришли на этот остров Коладвипу. This is the island of Padasevana. Это остров Падасеваны. In the Satyuga, there was a young Brahmin named Vasudeva. Во время Сатьяюги жил Брахман Васудев. And he was very devoted to Lord Varahadev. Он был преданным Господа Варахадева. And he would weep, "Oh, Varahadev, please be merciful to me." Со слезами на глазах он молился своему Иштадеву, "О, Варахадев, жалься надо мной." Glorify him with beautiful prayers. Прославлял его прекрасными молитвами. So being pleased with his devotee, Lord Varahadev appeared before him. И довольный своим преданным, Варахадев явил себя ему. So you can see on the left side, с левой стороны, when we arrived, it was open, but now it's closed, and they give some offerings to Lord Varahadev. Сейчас Господа Варахадева кормят, поэтому алтарь закрыт слева, но вот там such a beautiful deity. Очень красивый. You can't see anywhere in the world such beautiful deity. Нет слаще Варахадева, чем этот Варахадев тот. So Lord Varahadev told him, Варахадев сказал, "Oh Vasudev, this place is very dear to me." Vasudev, я дорожу этим местом. Though it is not known in this age of Satyuga, but in the future the glories of this Dham Navadvip will be revealed. Сейчас слава этого места неизвестна никому, но позже в век Кали все узнают о возвышенном положении этого Навадвипа. I will appear here and perform pastimes, and I bless you that you will appear among my associates and see those pastimes. В Кали-югу я приду сюда явить свои лилы, и я благословляю тебя, чтобы ты стал участником моих лил. So then Lord Varahadev disappeared. И Варахадев исчез. And then that Brahmin was very learned, and he began to go through all the Vedas, and he discovered and uncovered all the pramans about the glories of Navadvipa. Васудев был очень ученым брахманом. Он стал изучать досконально Веды, искал праман, чтобы узнать о величии этого места Навадвипдамы. Lord Varahadev told him that in ancient times Lord Brahma did sacrifice here. И Варахадев поведал Васудеву, что в древние времена Брахма совершал яги тут. And then I appeared from the И я выпал у него из ноздрей. And I saved the world by killing Hiranyaksha. И спас весь мир, убив Хираньякшу. So that pastime, the appearance of Lord Varahadev took place. Эта лила произошла тут, явление Варахадева. When Vasudev, the Brahmin Vasudev, studied all the scriptures about Navadvip, and then he named this place Kola Parvat. И Васудев, изучив многочисленные шастры, он назвал это место Kola Parvat. Kola means boar. Kola это вараха, вепрь. And this place is raised. It was mountainous. И в то время это было холмом, это местное, было холмистое. So Parvat means mountain. Parvat это гора. He named it Kola Parvat, the mountain of Varahadeva. Он назвал это горой Варахадева.
And due to the gradual corruption of language, this area, at the time of Chaitanya Mahaprabhu, was known as Kulia. И во время читания Махапрабху уже, так как диалект изменился, слова, язык был утрачен, это место называлось Кулия. Oh, just on the bank of the Ganga here in Kulia. Тут, на берегу Ганги, в Кулии. The brother of Sarvabhaum Bhattacharya, Vidya Vachaspati, had his school there. Была школа Vidya Vachaspati, брата Sarvabhauma Bhattacharya. And from time to time, Vachaspati used to travel to Ram Kelly, and he was one of the gurus of Sanatan Goswami. Периодически Vidya Vachaspati навещал Рама Келли, и там он обучал Санатану Госвами. So, after the disappearance of Prabhupada Bhaktisiddhanta Thakur, then there was some loving quarrels, let us say. После ухода Шрилы Бхактисиддханты Сарасвати Такур из этого мира начались такие, ну, родственные склоки в семье Вайшнава. So, our Param Gurudev, that time Sri Vinod Bihari Das Brahmachari, he left the mat. Наш Param Gurudev Vinod Bihari Das Brahmachari, в то время было его имя, он ушел из матха. And he tried to support his god brothers. Он попытался оказать поддержку своим братьям в их индивидуальных миссиях. He supported Rishikesh Maharaj. Rishikesha Maharaj он поддержал сначала. And other god brothers. Других братьев боги. But after some time it was not developing much. Он понял, что ничего не происходит, ничего толком не развивается. So he received sannyas from Srila Bhakti Rakshak Sridhara Maharaj. Он получил саньясу у пуджапада Шрилы Бхакти Ракшак Шридхара Махараджа. And came here and established his own mission. И решил уже основать свою миссию тут. He established his Devananda Gaudiya Math. Основал этот Девананда Гаудия Мат. Actually, because there was a Dharmashala here. Тут было заброшенное общежитие Дармашала. And he just moved in. Он просто въехал туда. And he started with some god brothers. Поселился, уговорил братьев. And he started preaching, and more people moved in, and then they just took over and put a sign Gaudiya Math. Он активно проповедовал, новоприбывшие тоже заезжали, расселялись в этом общежитии, и через некоторое время они просто вывесили вывеску Gaudiya Math. So then after some time, our Param Gurudev, he had a concept of how to manifest a beautiful place. У Param Gurudeva было свое видение, концепция о том, как организовать хорошую миссию, как толково все построить. So at that time, he was corresponding with one young Brahmin from Tiwaripur in Bihar. В это время он переписывался с юным Narayan Tiwari. Вел переписку с юным брахманом Нараяном Тивари из Бихара. Narayan Tiwari in the middle of the night ran away from home. Посреди ночи Narayan Tiwari убежал из дома. And came on a train. Сел в поезд. To Navadvip station. И приехал в Навадвипу. He didn't tell anyone he was coming. Он никого не предупредил о том, что он собрался приехать. But at midnight, one brahmachari, Sajjan Sevak, was there with a lamp. Looking around, oh, is someone here called Tiwari? Tiwariji? Но когда он сошел с поезда на станции Навадвипа, то он увидел, что в полночь там стоит юноша и громко кричит: «Кто Тиварижи? Кто Тиварижи?» So then said, I am Tiwariji. Он с фонарем. Он Гурудев отозвался, говорит: «Я Тиварижи». Саджан Севак said, come with me. Саджан Севак сказал: «Пойдемте за мной». Gurudev sent me to bring you. Гурудев послал меня за вами. So then, that Sajjan Sevak in the future became famous as Srila Bhaktivedanta Valmana Goswami. Позже прославился под именем Шрилы Бхактивиданты Валмана Госвами Махараджа. Вот тут его самадхи. And that Narayan Tiwari. А Narayan Tiwari это наш Гурудев. So Gurudev as a young man, only about 24 years old, he came here that night. Когда Гурудеву было 24 года, он присоединился к этой миссии, он приехал сюда ночью. There was no temple. Тут тогда не было храма. And he gave pranam to our Param Gurudev Srila Bhakti Pragyan Keshava Goswami. И наш Гурудев поклонился своему будущему гуру, нашему Param Gurudeva Srila Bhakti Pragyan Keshava Goswami Maharaju. He said, oh, whatever love I have for my wife, my mother, father, family members, all that I'm collecting everything and offering all at your lotus feet. И он сказал: я отзываю всю любовь, я даю всю ту любовь, которую испытываю к своим родителям, семье, близким, друзьям, своей жене, детям. Всю эту любовь я предлагаю ваших лотосных стоп. And our Param Gurudev tears came in his eyes, seeing his surrender and dedication. И при виде такого самопредания наш Param Gurudev растрогался, слезы застроились у него из глаз. So on Gurpanim,
Prana Gurudev initiated our Gurudev. И в день Гаура Пурнимы наш Гурудева получил духовное посвящение у Прана Гурудева. And his first service in the mat was because Prana Gurudev wanted to build this beautiful mandir for Radha Vinod Bihari. So there were boats coming on the Ganga full of bricks. And my Gurudev from here, he used to, the whole day he was walking to the Ganga, loading the bricks on his head, 8 bricks high like this, and carrying them and putting them down and going back all day like this. He carried all the bricks for this temple on his head. И первым служением нашего Гурудева было носить кирпичи от Ганги сюда, потому что Парам Гурудев хотел построить этот прекрасный храм для Шри Шри Радха Винода Бихари. И лодки приходили наполненные кирпичами к причалу Ганги. Наш Гурудева целый день с утра до вечера делал ходки Ганги обратно, складывал кирпичи себе высокой стопкой на голову, вкладкой 8 кирпичей, приносил сюда, складывал, уходил обратно к Ганге. И вот так он служил. Brahmin family, but he showed the way how one should engage in very strong and determined menial services to the lotus feet of Sri Guru in order to melt his heart and receive his power. Гурудева был родом из высокообразованной аристократической браманской семьи, но вот этим поведением он показал пример всем, как преданный должен быть готов совершать какое угодно служение ради миссии своего гуру Пада Падмы. So, Param Gurudev had a very beautiful plan for this place. Param Gurudev had a замечательный архитектурный план для этого комплекса. He made this mandir, and it was the first to be designed in this way. Таким образом он решил построить вот этот мандир с таким дизайном, новый дизайн. First, Koladev, Barahadev, because he is the predominating deity of this island, Navadvip. There was no deity of Koladev here. The predominating deity of the island even. So Param Gurudev established him. То есть первое, это новая концепция была алтаря, что он решил установить девату, одесатую девату этого острова Барахадева, потому что нигде не было ему виграхи. And Shri Radha Vinod Bihari. Затем Shri Shri Radha Vinod Bihari. Was the first deities of Radha Vinod Bihari, Krishna with a fair complexion, indicating the pastime of Krishna becoming overwhelmed by Radhika's bhav, which was the seed, the root of his appearance as Chaitanya Mahaprabhu. То есть первая светлая виграха Шри Кришны, которая намекает на эту которая раскрывает эту сокровенную лилу того, как Кришна перенимает настроение и цвет тела Шримати Радики, испытывая экстатичные эмоции, общаясь с ней, и вот это послужит толчком к его приходу в ипостаси Господа Гауранги Махапрабху. И также на алтаре он установил своего Гурудева Шрилу Бхакти Сиддханта Сарасвати Такура. On the top four corners of the temple, there are the deities of the four Sampradaya Acharyas, Madhvacharya, Ramanujacharya, Vishnu Swami, and Nimbaditya. На четырех углах храма там четыре Ачарьи четырех вайшнавских Сампрадай. And then further up around, there are the Dasavatars. They are the 10 predominating deities of the 5 primary and 2nd secondary rasas. А потом 10 аватар, которые являются адиштатри деватами 5 главных рас и 7 второстепенных рас. And the temple has 9 steeples. И у храма там 9 башенок. Representing the 9 angas of bhakti. Символизирующих 9 анг бхакти. So he planned different areas. This area was the printing press. Там был у них типография была с той стороны. Там. Oh, this area he called this the Avidya Haran Kirtan Mandir. Avidya Haran Kirtan Mandir, вот этот холл. So this is called. It's a Kirtan Mandir, and it's named the Avidya Haran Kirtan Mandir because by engaging in loud Harinam Sankirtan before the lotus feet of Sri Krishna and Mahaprabhu, then all your ignorance of Avidya is completely removed. Avidya Haran, то есть посвящение Авиде, то есть это Киртан Холл перед божествами, в котором если вы поете громкий Харинам Санкиртан, вас лишат Авиде. So the place is divided into different khandas, different sections. Весь этот комплекс делится на разные части канды. So over the behind here участки. Is the Jnana Khanda. Jnana Khanda, участок Jnana. Jnana Khanda means the toilet area. Это туалеты. Туалеты построены в участке, который называется Jnana Khanda. So that all devotees will remember.
чтобы у преданных были правильные ассоциации. Philosophical speculation to get liberation. This should be given up like stool. Парамгурудев придумал так, что были хорошие ассоциации с гьяной преданной, что когда они идут в туалет, они думали, что это надо побыстрее туда убежать, это гьяна. Гьяна, которая приводит к безличностному мукти, освобождению. Парамгурудев was such a transcendental personality that he could turn even your bodily functions into the highest philosophy of Vedanta. Такой гений, такой трансценденталист, что даже превращал ваши функции, биологические функции, в татвические уроки, в философские познания. So the gates, the entrance to the mat is called Narahari Taran. Ворота называются Narahari Taran. Парамгурудев had a god brother named Narahari. У Парамгурудева был брат Боги Гурубай, которого звали Нарахари. And he was like the mother of the mat. И он был как матерью для всех матхи. Парамгурудев was very affectionate to everyone, but he was so absorbed in writing and preaching and traveling here and there. Парамгурудев был преисполнен любви ко всем, но он был очень занят проповедью баджанам, то есть постоянно был поглощен мыслями о развитии проповеди. So Narahari, he was like the mother of the mat, and he would take care of all the devotees, especially the young devotees. Некогда было шушукаться с каждым, а Нарахари был как мамочкой для всех. Он уделял много времени, особенно новичкам преданным, заботился, подкармливал всех. And though he was a very senior disciple of Srila Bhaktisiddhanta Swami Thakur, he was extremely humble and from morning to night just serving. Несмотря на то, что он сам был очень старшим, преданным учеником Шрилы Бхактисиддханты Сарасвати Такура, он был очень скромным, смиренным, и с раннего утра до поздней ночи он служил всем преданным. But still he would chant his 64 rounds. Но все равно он находил время повторять свои 64 круга. So after serving all day, то есть весь день напролет он служил, and it was time he had to chant his rounds. И он понимал, что уже прошел день, и он не успел воспеть все свои круги. So he would rather sacrifice his sleep than sacrifice his seva or his nam. То есть он жертвовал сном, он предпочитал пожертвовать сном, чем пожертвовать своей джапой или пожертвовать служением вайшнавам. And he used to get a rope and tie it to his seeker and tie it to the ceiling. So if he fell asleep while he was chanting in the night, then poof, pull his seeker. То есть он распевал ночь, он привязывал веревку к шейке, привязывал эту веревку к гвоздю, и чтобы перестраховаться, если он будет засыпать, то эта веревка потянет его за шейку, и он проснется. So Парамгурудев, he called this case Narahari Taran, means if you want to enter into the service of Radha Vinod Bihari, you have to go through the gate of being very compassionate and kind to all the devotees, doing lots of seva and not neglecting your nam japa. Поэтому Парамгурудев так назвал эти ворота в честь своего брата Боги Нарахари, чтобы дать всем понять, что приблизиться к Шри Радха Винод Бихари необходимо следовать такому идеальному поведению, с любовью, заботой, служить всем преданным и не пренебрегать харинамой. Now before this time, none of the mats ever had statues of various persons on their gates. The gates were just kind of square or decorated. Ни у кого не было изображений, скульптур разных личностей, вайшнавов или каких-то девок на воротах. Ворота были обычно простыми в дизайне. If you look on the gate here, you will see four personalities on it. Но тут на воротах вы увидите четыре личности. Also four personalities and also lions and elephants. Там львы, слоны и четыре личности. So the elephants are the elephants of Namaparad. Слоны это слоны олицетворяющие Намапарадхи. And the lions are digging their claws into the air. А львы taking away all the offenses to the whole. Львы разрывают этих слонов Намапарад. And at the bottom of the gate there is Jagai and Madai and Devananda Pandit and the Vasudev Vipra, who was here in Satyuga. Также там четыре личности, которые изображены, там это Девананда Пандит, Васудев Випра, этот браман, который жил тут в Сати-югу, и также Джагай и Мадай. So the reason Парамгурудев did this, and afterwards then
Everyone began to imitate him, and they began to do it in other temples. И вот это был первым таким дизайном нашего Парамбурдева. Позже уже все имитировали этот дизайн и тоже так украшали свои ворота и внутри храма скульптурами. No, one main question: why did Parambhurdev make this mat here, and why did he establish these personalities on the gate? И кому-то может быть любопытно, почему Парамбурдев избрал именно это место, чтобы основать свой храм, и почему он изобразил этих личностей там у ворот? What is the Vishesh Mahima? Особенность названия этого храма. В чем Vishesh Mahima? The special glory of this place. В чем особая слава этого места заключается? So this place in Navadvip Dham is called Aparad Bhanjan Path, the place where one becomes forgiven of all offenses. Это место называется Aparad Bhanjan Path, место, в котором человек освобождается от всех от реакций на свои апарадхи. It was here that Sri Chaitanya Mahaprabhu gave mercy to Jagaya and Madhaya. На этом месте Чайтанья Махапрабху одарил милостью Джагая и Мадхая. Though Madhaya had attacked Nityananda Prabhu and smashed his head with a wine pot, and Nityananda Prabhu was bleeding. То, что Мадхая, он атаковал глиняным кувшином, Нитянанда Прабху ударил его по виску, и кровь текла с лица Господа. But Nityananda Prabhu was causelessly merciful and prayed for his welfare. Но Нитянанда Прабху явил невероятную милость, такое великодушие, и молился. А Джагай, брат Мадая, он заступился за Нитянанду Прабху, когда его брат повторно пытался ударить Нитянанду Прабху этим кувшином. And when Mahaprabhu heard that Jagai had tried to help Nitai, so then Mahaprabhu gave mercy to Jagai. Изначально Махапрабху был невероятно разгневан за то, что произошло, но когда он узнал о том, что Джагай заступился за Нитянанда Прабху, он настолько обрадовался, он тут же одарил своей милостью Джагая. But he would not forgive Madhaya. Но он не хотел прощать Мадая. Нитянанде Прабху пришлось молиться за Мадая. So Mahaprabhu liberated these two very simple persons. То Махапрабху благословил этих двух падших грешников и подарил им Кришна прему. Here also Devananda Pandit was forgiven. И тут на этом месте тоже был прощен Девананда Пандит. Devananda Pandit's house was in Vidyanagar. We'll go there tomorrow. Дом Девананда Пандита был расположен в Видьянагаре, куда мы отправимся завтра. He was a pandit of Shrimad Bhagavatam, but he did not have bhakti. So though he memorized everything, but he didn't realize it. Он знал Шримад Бхагаватам очень хорошо и давал профессиональные лекции по Шримад Бхагаватам, но он не был предан, у него в сердце не было никакого бхакти. He had so many students. У него было множество студентов. And one day Shrivas Thakur was walking by and he heard how Bhagavad Gita is going on, and he came to sit down at the back. Там давал лекции по Шримад Бхагаватам. Однажды Шривас Такур проходил мимо и услышал шлоки из Шримад Бхагаватам и решил послушать. But only hearing the verses of Shrimad Bhagavatam. Shrivas Thakur was overwhelmed and exclaimed, began to cry, Hare Krishna, and he was rolling on the ground. Shrivas Thakur, просто услышав шлоки Шримад Бхагаватам, пришел в такой трансцендентный экстаз, что он зарыдал и громко стал восклицать, Hare Krishna, кататься по земле. And the students who were sitting there very seriously, not tasting anything at all. Студенты, just trying to learn Shrimad Bhagavatam. Так как они не имели никакого вкуса к сладости Бхагаватам, никакого бхакти. That's what. Who is this uncivilized person making a disturbance in our Gurudev's lecture? Они разозлились, подумали, что это за безумец такой, что он тут творит на лекции нашего Гурудева. Shrivas Thakur went fainted in ecstasy, and the students of Devananda Pandit got up, picked him up, and they carried him and they threw him outside in the street. Shrivas Thakur на самом деле к тому времени уже потерял сознание, так как он находился в внутреннем состоянии экстаза и лежал без сознания. И ученики Девананда Пандита просто подняли Шривас Такура и вынесли и положили его на обочину дороги. Devananda Pandit saw it. Девананда Пандит видел, что происходит. So responsible for the activities of his underlings. И он не остановил их, а старший всегда несет ответственность за своих подопечных, поэтому он был повинен в этом. And Shrivas Thakur later, when he came back to external consciousness, he saw he was lying in the street and he felt quite sad. И когда Шривас Такур пришел в себя, он увидел, что он лежит на обочине дороги, и ему стало очень грустно. Задело его сердце это. When Mahaprabhu was doing kirtan through Vidyanagar. И когда Махапрабху совершал киртану по Видьянагар,
Then he stopped the kirtan and he said, "Oh, that Devananda Pandit is here." Он остановил киртан и громко сказал: "Этот Девананда Пандит тут живет." I'll tear up his Srimad Bhagavatam. Я разорву на клочки его Шримад Бхагаватам. Because his Bhagavatam is not Bhagavatam. Его Бхагаватам это не Бхагаватам. Shrimad Bhagavatam is transcendental. Shrimad Bhagavatam Krishna himself. Трансцендентная реальность, это сам Шри Кришна. Devananda Pandit has no realization of this. У Девананда Пандита нет никаких. So you can see on the gate one figure standing there with a book and the cover is torn. И поэтому там у ворот вы видите одного персонажа, одна фигура стоит, у него в руках книга с надорванным краем. Srila Sanatana Goswami. He said, "Ah, sadhu, sadhu, tadayin, atinicho chitara kaha, hanamunchkada chinmam, mprena rikkantayaspura. Oh, Srimad Bhagavatam, oh, you who give saintliness to the unsaintly." Srila Sananda Goswami подмолится Srimad Bhagavatam, говорит, "О, Srimad Bhagavatam, ты тот, кто наделяет святостью грешных личностей." Oh, Srimad Bhagavatam, you who raise the very fallen persons and make them very elevated. Ты возвышаешь никчемных и падших и делаешь их возвышенными личностями. Ханамунчакадачим, please never leave me. Пожалуйста, никогда не покидай меня, не расставайся со мной. Kindly manifest yourself first in my heart and then in my voice. Пожалуйста. Along with brain. Милостиво, сначала явись в моем сердце, а потом явись на моем языке вместе с премой. So Srila Sanatana Goswami Pad, he has the true realization of Srimad Bhagavatam. Sanatana Goswami Pad обладает истинным пониманием Srimad Bhagavatam. You are thinking Srimad Bhagavatam is a book. Для вас это книга. So you never hold Srimad Bhagavatam. Please don't leave me. Вы же не будете прижимать к себе том Srimad Bhagavatam и просить его, не покидай меня никогда. You think I'll put on the shelf and lock the cupboard? Вы уверены, что вы хозяин его, вы положите его на полку, запрете там дверку, и он никуда от вас не убежит. But Srimad Bhagavatam is sound incarnation of Rasikshekhar Shri Krishna. Но Srimad Bhagavatam это звуковая инкарнация Расика Шейкара Шри Кришны. Whether Bhagavatam will leave us, the question is, has Bhagavatam actually come to us yet? Вам даже какой вопрос, чтобы он вас не покидал? Тут нет уверенности, он что к вам пришел уже. So Mahaprabhu neglected, and even though Mahaprabhu was giving mercy to everyone in Navadvip, but not one drop of mercy touched Devananda Pandit. И Махапрабху очень был серьезно настроен по отношению к Девананда Пандиту, несмотря на то, что он дал милость всем, видя Нагари, ни капли милости он Девананде Пандиту не дал. He did not even appreciate Mahaprabhu. Потому что Девананда Пандит даже не ценил Махапрабху. But when Mahaprabhu left Navadvip and went to Puri, afterwards he was thinking, "Oh, I was so foolish." Девананда Пандит даже не уважал Махапрабху, не понимал его, но позже, когда Махапрабху принял саньясу и покинул Навадвипу, Пандит стал сокрушаться и думал, что-то я упустил свой шанс. One day he heard that the very dear associate of Mahaprabhu, Vakeshwara Pandit, was having kirtan in a village nearby. И однажды позже он узнал о том, что Вакешвара Пандит, приближенный спутник Чайтани Махапрабху, собирался проводить киртан неподалеку. Vakeshwara Pandit is an incarnation of Tungavidyasakhi. А Вакешвара Пандит это инкарнация Тунгавидьясакхи. And he would dance for 72 hours non-stop in kirtan. И он мог танцевать 72 часа напролет в киртане. And many people came to see him. Devananda Pandit was watching. И много людей пришло на киртан Вакешвара Пандита, и Девананда Пандит тоже пришел и стоял, наблюдал за киртаном. Oh, surely this person has received the mercy of Sri Chaitanya Mahaprabhu. Он подумал, вот эта личность наверняка он получил милость Чайтани Махапрабху. In ecstasy, Devananda Pandit was dancing and he fainted and he crashed to the floor. Vakeshwara Pandit crashed to the floor right at the feet of Devananda Pandit. И так произошло, что танцуя Вакешвара Пандит почувствовал такой экстаз, что он упал без сознания прямо у стоп Девананда Пандита. Devananda Pandit bent down and he very lovingly lifted up Vakeshwara Pandit and took his cloth and began to wipe the dust from his face. И Девананда Пандит ни медля ни минуты он бросился к Вакешвара Пандиту, поднял его на колени и стал своей одеждой стирать пыль и пот с его лица заботливо. So because Devananda Pandit appreciated and rendered service to a very dear devotee of Mahaprabhu, so Mahaprabhu's feeling towards him transformed. И Махапрабху после этого изменил свое отношение к Девананде Пандиту, потому что ему понравилось, как тот с любовью, заботой отнесся к его преданному. So later,
Some years later, after Mahaprabhu toured in South India, и прошло еще много лет. In Puri, then he decided he wanted to go to Vrindavan. So during his Vrindavan yatra, Mahaprabhu visited Navadvipa. Так как Махапрабху много 6 лет отсутствовал в Южной Индии, потом еще прожил пару лет в Джаганатхапури, после этого решил отправиться во Вриндаван, и по пути во Вриндаван он навестил Навадвипу. And when Mahaprabhu was doing kirtan here with his associates, a wonderful thing happened. И когда он проводил свой киртан со своими спутниками, тут произошла чудесная вещь. You see, when Mahaprabhu was in Navadvip, there were 6 types of people who ran away from his mercy. Когда Махапрабху жил в Навадвипе, 6 видов людей убегали от его милости. Mayavadi karmanista kutarkikagan nindaka pasandi jata padaya adham. First, those who are Mayavadi, impostors. Impersonalists. Then karmanista, those who are very fixed in performing pious ritualistic activities to go to heaven. Кто совершал серьезно кармаканду, чтобы отправиться в рай. Кутаркикаган, and those who were very absorbed in very bad logic. Те, кто увлекались ньяй. Логикой, ньяй. Then, ниндака, offenders, those who criticized Vaishnava. Ниндака, оскорбители, те, кто поносят Вайшнава. Пашанди, atheists who don't believe in the Vedas. Пашанди, те атеисты, которые не признают авторитет Вед. And Падва Адама. Падудама. Those are the worst. Самые худшие. Liberal arts students. Как по-русски liberal? No, students. Падудама means the lowest of students. Худшие из студентов. Ну, искусство. Those who are very puffed up thinking they are very clever and they know everything about everything. Те такие, которые самоуверенные, думают, что они все знают обо всем. So those proud students also, they were all running, they ran away from the mercy of Mahaprabhu. Они все разбегались от милости Махапрабху. But this time when Mahaprabhu returned to Navadvip, all those offenders and the persons who were escaping his mercy, they approached him here in this place, the Aparad Bhanjan Path. Но в этот раз, во время этого визита, когда Махапрабху через много лет вернулся в Навадвипу, все эти личности пришли к нему за милостью. Вот сюда, в Аппарат Банджан Пат, это место. Атеисты, горделивые студенты, логики, атеисты, имперсоналисты, последователи кармаканды приходили сюда толпами, один за другим Махапрабху давал милость всем. Девананда Пандит пришел к Махапрабху. Махапрабху одарил его премой. Даже Гопал Чапала. Some years before Gopal Chapala, he was a tantric brahmin. Gopal Chapala был тантрическим брахманом. He was wondering why is this Srivas Thakur respected by everyone? Это just a bogus Vaishnava. Тантрик сильно завидовал Шривас Такуру, но почему его все так почитают? Он просто никчемный вайшнав. So he wanted to break people's faith in him. So in the night, Gopal Chapala came with all the paraphernalia for worshipping the Kali Durga. И Гопал Чапала решил опозорить Шривас Такура, подорвать его авторитет среди вайшнавов. So, и он ночью подкинул ему на порог дома всякие парафиналии для поклонения Кали. So there was a plate with red sindoor and red hibiscus flowers. Там поднос and some alcohol. С вином, с цветами гибискуса, там синдур красный, порошок. The porch of Shivas Thakur. Это на порог Шривас Такура. Он все подложил туда ночью. In the morning, Shivas Thakur woke up and came outside. А утром, когда Шривас Такур вышел из дома и увидел на пороге вот эти все парафиналии, then he loudly announced, "Alas, alas! Now my secret has been uncovered." И он с притворным ужасом сказал: "О, ой, все, мой секрет уже всем известен." Though I was pretending to be on the path of Ananya Shuddha Bhakti, but now everyone will know that I am secretly doing Devi Puja. Теперь, к сожалению, я увлечен в этом в лицемерии, притворстве. Я пытался выдать себя за чистого вайшнава, но теперь все знают, что я истинный поклонник Кали. So then the people they were scratching their heads and thinking, this is not the truth. Люди почесывали голову, думали, да нет, это не может быть правдой. This is a conspiracy. Someone is trying to frame him, but he's so humble, he's not too resistant. Это кто-то пытается его так опозорить. It depends on Krishna's mercy. Он, очевидно, даже не оправдывается. Он зависит полностью от милости Кришны.
So they said, no, no, we don't believe this. Someone has tried to frame you. Люди and сказали, they took those things and they threw them and they spit cow up there and purified the place. Мы не верим в это. Мы не верим. Знаем, что это не твое. Они выбросили эти парафиналии, умастили все с навозом там на породе Шивастакура, очистили все. Then within a few days, Gopal Chapla, who had a very beautiful, fair and aristocratic Brahmin body, he developed leprosy and his fingers began to rot. И ровно через несколько дней Гопал Чапала, который был достаточно красивым, из хорошей аристократической брахманской семьи, он гордился своей внешностью, вдруг у него началась проказа. И начали пальцы, там всякие эти личинки стали поедать его плоть. And one day he came crying to Chaitanya Mahaprabhu, please be merciful to me. И в этом ужасном состоянии он пришел за милостью к Чайтанье Махапрабху. He was a leper, so he was ostracized from society, had to stay far away. Так как он стал прокаженным, то все его гнали прочь, никто, все боялись подходить близко, ему приходилось. Mahaprabhu said, be merciful to you. И он пришел к Махапрабху с рыдая. You think you're suffering? This is not suffering. И он пришел, говорит, дайте мне милость, исцелите меня. Махапрабху сказал, дай тебе милость, ты думаешь, ты страдаешь сейчас, это ничего. This is just a little preview. Это цветочки, это просто демо-версия сейчас. When you die, you're going to go to hell for millions of births. And that's when the real suffering starts. Это ничего, это просто демо-версия у тебя сейчас. Вот когда ты умрешь, и скатишься в ад, ты поймешь, что такое настоящее страдание. Prabhu left. Просто отвернулся от него и ушел. So for many years he was suffering. И вот так много лет он страдал с этой проказой. But when Mahaprabhu came back to Navadvip, после того, как Махапрабху вернулся, the pandit, the students, the Mayavad, all the offenders were coming, then that Gopal Chapala came. И Гопал Чапала, увидев, что все другие оскорбители получают милость Махапрабху, он тоже приполз сюда. He said, Mahaprabhu said to him, you have to drink the Charanamrita of Shrivastakura. Он сказал, иди пей Чаринамриту Шривастакура. So then he went, and that person he offended and tried to defame. He begged him, please let me bathe your feet and drink the Charanamrita. Он пошел просить прощения у того самого Шривастакура, которого он хотел опозорить, которого он хотел лишить вообще социального статуса. Он умолял его дать ему возможность омыть его стопы и выпить чаринамриту. Он сказал, это повеление Чайтанье Махапрабху. So in this way he surrendered to Шривастакура. То есть он предался Шривастакуру. And then Mahaprabhu forgave him here and his leprosy, he was cured of his leprosy. Махапрабху простил его тут и исцелил от его проказы. And he became famous by the name of Devakinandan Das. И он стал известен под именем Devakinandan Das. So in the Sun book, the Sun Vaishnav Vandana. Есть песня в песне, как Vaishnav Vandana. That's not the whole song, that's just a small part of it. It's actually nearly 300 verses. Не вся, это не весь Байден включен в песник, там просто это отрывок, потому что там 300 куплетов. Praying for the mercy of all the associates, not all, but at least about 300 of the main associates. Devakinandan молится о милости почти всех спутников, ну главных спутников, где-то 300 вайшнава. First of all, I pray for the mercy of all the Vaishnavas in Vrindavan. Я обращаюсь за милостью Вайшнавам Вриндавана. I bow down at the feet of all the Vaishnavas in Puri. Я кланяюсь у стоп всех Вайшнавов в Пури. I pray for the mercy of all the Vaishnavas in Navadvipa. Я прошу милости всех Вайшнавов Навадвипа. And in the surrounding area of Godadesh. И всех ближайших мест, окружающих мест Годадеш. I pray for all the Vaishnavas in all other foreign countries as well. Я обращаюсь за милостью иностранных Вайшнавов. I'm begging for the mercy of all the Vaishnavas of the past, all the Vaishnavas of the present, and I'm begging for the mercy of everyone who will become a Vaishnava in the future. Я прошу милость у Вайшнавов прошлого, Вайшнавов настоящего и всех тех, кто станет Вайшнавами в будущем. And then he begins to name all the main associates. И затем он поименно перечисляет всех спутников. Only one Vaishnava is powerful enough to liberate the entire universe. Один Вайшнав обладает могуществом освободить всю вселенную. So in this way, Gopal Chapala was forgiven and transformed here. Gopal Chapala получил тут милость Махапрабху и стал совершенно другим человеком. In the Aparad Bhanjan Park. В этом чудесном месте, Aparad Bhanjan Park. So this is why Param Gurudev established his Mathe. If anyone will come here and chant the holy names, then Mahaprabhu will quickly free them from all obstacles of offenses.
И поэтому Парам Гурудева основал мат именно тут, чтобы дать возможность преданным собираться на этом месте, воспевать Харинаму, читать джапу и быстро избавиться от всех реакций на их аппаратхи. So just to the north of this place is Bahulavan. В северном направлении отсюда находится брат, лес Браджа, Бахулаван. And so this Kola Parvat is actually non different from Giriraj Govardhan. И вот это место не отлично от Гирираджа Говардана. Кола Парват — это и есть Гирирадж Говардан. And this mat is called Devananda Gaudiya Mat. И мат называется Девананда Гаудия Мат. Because that Brahmin Devananda in Gaura Lila is also a Brahmin in Krishna Lila. He's Bhaguri Rishi who is always doing yagyas at Govardhan and Govindakund. And whom Braj Gopis use as an excuse to get out of the house to meet with Krishna, they say, oh, we're taking some ghee and milk products for the yakyas of Bhaguri Rishi at Govardhan. And этот Девананда Пандит в Кришна Лилах — это Бхагури Риши, который всегда находится на Гирираджа Говардане, совершает яги там. И гопи всегда пользуются предлогом того, что они несут ghee, йогурт и молоко Бхагури Риши для его яги, чтобы убежать к Гирираджа Говардану и там тайком повстречаться с Шри Кришной. Oh Giriraj, please give me residence at your side. So our Param Gurudev, Srila Bhaktivedanta Babu Maharaj and my Gurudev also nearby, they attain their eternal residence at Giriraj Govardhan. И мой Гурудев, они обрели Ниджаникатанивасам, то есть они вечно пребывают тут у подножия Гирираджа Говардана в Навадвипдаме. Они так вечные жители Говардана. Но этой лилой они тоже показали это на благо всему миру. Nitya Prishto Vishnu Parishto Rasat Shishi Man Bhakti Pragyan Keshav Goswami Maharaj. Jai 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 Jai